отчего у котенка хвост, отчего у теленка хвост, а я сирота без хвоста. Пожалей ты меня, пожалей, и мне хвост подлиннее приклей. Ладно, родной, я готов. У меня сколько хочешь хвостов. Я тебе, сирота, услужу, хоть 4 хвоста привяжу. Подавай-ка мне павлиний, золотой, зеленый, синий. И куда тебе в павлины? Ты возьми себе козлиный. Не желаю я хвостов от варанов и козлов. Подавай-ка мне павлиний, золотой, зеленый, синий. Чтоб я по лесу гулял, красотою щеголял. Как пойду я по павлинам, по лесам, по трясинам, так и ахнет звериный народ. Ну что за красавец идет? А медведи, медведи в лесу, как увидят мою красу, так не бойся, дураки, пожалеют, что такого хвоста не имеют. Ну чего же ты хорош, так павлином и плывешь? Я тебя и не признала, но павлина принимала. Ах, какая красота у павлинего хвоста! Такое в болоте блестит золотое. Смотрите, смотрите, ведь это жар птица, из чистого золота перья на ней. Не худо бы, милые, нам изловчиться, поймать бы ее поскорее. Поймали охотники нашего друга. Попал косолапый в беду. Ну, ладно, родные, иду.
ж вы бедного связали? Развязать его нельзя ли? Дай нам выкуп. Вот такой. И бери его с собой. Нашего Топтыгина в обиду не дадим, и друга Косолапова гурьбой освободим. Каштанами, орехами леса у нас полны, и ягоды, и яблоки у нас припасены. Не жаль нам ничего, все отдадим охотникам за друга своего. Берите же, охотники, подарки у зверей и отпустите нашего Топтыгина скорей. Павлинами рядиться, медведю право не годится.